Жена Олега Винника опозорила артиста. Жена Олега Винника поделилась с поклонниками новыми фотографиями. Таисия Сладко привела поклонников в восторг не только своим прекрасным внешним видом, но и похвасталась новыми достижениями в сольной карьере. Недавно Таюне, которая годами была на подпевках у известного украинского артиста, начала сольную карьеру. Ее старания были отмечены наградой, которую основал ее муж совместно с Поплавским. «Украинская песня года. Я благодарна тебе за то, что тебя поет моя страна», отметила жена Олега Винника в публикации. Пост красавица-блондинка сопровождала фотографиями, сделанными вчера на церемонии награждения. В кадре стройная певица появилась в великолепном наряде. Черные и серебристые мини-платья подчеркнули формы Таисии, а широкий пояс сделал акцент на талии. Образ жена Олега Винника завершила сдержанными аксессуарами, колготками и туфлями. Волосы Таюне оставила распущенными, а в макияже сделала акцент на глазах. Поклонники не смогли сдержать своего восхищения, оставляя комплименты под фотографиями.